Итак, всем привет. Такое немного дополнение по данному ЦАПу. Это у нас AD1865. Интересный ЦАП. Поначалу как-то не прочувствовал его, но когда подобрал кое-какие операционники, понравился. Итак, какие нюансы? Заказал этот ЦАП на Алиэкспресс, уже готовый в корпусе. Мне пришел он вот с такими разъемами. Вот. XLR мама. А должны стоять вот такие папы. Вот такие вот в ближайшем радиомагазине купил. Они немножко здесь не подходят, форма другая. Вот, заказал такой формы, ну пока поставил вот такие, чтобы послушать по балансу. По балансу какое отличие от РСА? Чище звук, чище. Сказать, что прям глобально здесь что-то меняется, ну не сказал бы. Но звук на несколько, пусть десятых процентов, но звук почище. Вот, но об этом позже мы затронем эту тему. Вот. Есть кое-какие здесь нюансы, а в частности касается это выходной части данного ЦАП. Интересные нюансы. Вот. В первую очередь хочу сказать, что вот эти операционные усилители, которые, грубо говоря, вторым рядом стоят, да, они... Вы сейчас удивитесь, они на звук практически не влияют. Ну не то, что практически, влияние их на звук я вообще не заметил. То есть, даже по балансу или не по балансу через РСА выход, да, вот эти операционники даже если меняем, то на звук они никак не отражаются. То есть, что они вообще делают, да? ФНЧ, да, вот эти два операционника, потом сигнал идет сюда. Одна половинка операционника идет на плюсовой сигнал балансный. Вторая половинка операционника идет на минусовой. И так с каждого канала. Вот. Также одна половинка идет на РСА. Отсюда и отсюда. Тоже такой вот нюанс. То есть эти операционники, они как бы сумматоры делят сигнал. Суммируют или делят его. То есть на положительный сигнал и отрицательный для баланса, а также на РЦА сигнал. Вот одна половинка его идет. Вот тут даже по дорожкам видно. Но я у китайца схему просил, он мне прислал, правда, не схему, а Гербер файл. Ну, да, китайцы, конечно, интересные люди. Попросил схему, прислал Гербер файл. Ну ладно. Поэтому, вероятно, вот многие пишут, да, меняя операционники, ничего не происходит. Возможно, у многих мультибиты, у многих такая же схема, да. Вот тут, вот здесь меняешь операционники, и они не влияют. Я также делал как? Я ставил сюда один операционник, сюда другой, да. И что через наушники, что через усилитель, через акустику нет влияния. То есть, может оно какое-нибудь и есть, но это настолько минимальное, что им просто можно пренебречь. Прям конкретно ничего особо не меняется. А вот здесь уже да, конечно. Здесь прям напрямую влияет на звук. То есть вот такая вот интересная схема, поэтому я пока еще не готов как-либо комментировать это все. Но вот такие нюансы есть. С интересной схемой попался ЦАП. Никогда такого не было. Так, что по звуку? По звуку этот ЦАП с таким очень плотным, глубоким звучанием. Я бы его даже, наверное, мог охарактеризовать как притемненное, аналоговое. Но на самом деле тут высокие частоты, они достаточно очень четко прорисованы. Но они такие, как бы я бы сказал, мягкие. Четкие, прорисованные, но мягкие. Также он слегка ощущается более в теплых тонах у него подача. В общем, что я хочу сказать. Понравился ЦАП, интересно играет. Хуже он или лучше ПСМ-58. Он достойный соперник ему. Ну тут разница уже в нюансах, разница в подаче их. Она разная. Вот. По операционникам пока еще много что не попробовал, времени нету. Но скажу так, что много АДшек хорошо здесь играет. Вот в данном случае у меня стоит АД8512 хорошо играет. АД823 понравился, как играет. Он тут так мягко играет, притом не резко. АД8066 здесь неплохо играет. Он притом здесь не мониторный, не сухой звук дает. Интересно. Но вот также интересно играет ОП275.
Но пока остановился на AD8512. Вот, но это еще, как бы сказать, не итоговое мое мнение, но вот пока в данный момент так. По комплектухе здесь вот Nippon в питании стоит на 5600 микрофарад, Рубиконы стоят после стабилизаторов. В питании операционников у нас стоит Самбо. В принципе, ну да, стоит керамика высоковольтная, ну прям вот сильно какое-то влияние я ее не ощутил. Прям кидаться ее и менять нету желания. Вот, на удивление при том. Но она корректирующая стоит по высоким частотам, в принципе, не хочется поменять, скажем так. В принципе, нормально. Можно, конечно, будет попробовать сюда какую-нибудь, кстати, например, если подчеркнуть больше высокий частотный спектр, хотя бы там на долю процентов, можно поставить сюда, конечно, будет слюду. Вот, может быть, попробую когда-нибудь, когда захочу. Так, здесь у нас стоит Nichicon VX. Такой вот он у нас с такими выводами. Это у нас диоды, сборки диодные. Обычные стабилизаторы стандартные, в принципе, китайцы их везде ставят. Но я уже об этом говорил. Ну вот, как-то так. Кстати, никаких апгрейдов пока делать не хочу. По звуку, в принципе, все устраивает. Нет каких-то огрехов, багов. В принципе, вот прям явного какого-то косяка нету. Все достаточно хорошо сбалансированно играет. Да, конечно, можно тут питание поставить более малошумящее, поменять. Можно здесь еще поставить трансформатор, разделить уже цифру и аналог совсем. Да, можно еще тут кое-что улучшить, но пока на данный момент ничего делать не хочется. Естественно, недостатки тут тоже есть. Китаец написал, что принимает поток 24 бита 192 кГц. Нифига. Здесь 24 бита 48 кГц он принимает. Больше нет. Ставишь больше, перестает идти звук. Тоже такой нюанс. Обязательно сделаю еще ролик про него с таким более, как бы сказать, подробным сравнением с PSM-58. Да? Может, что-то больше еще узнаю. Нарезал я сэмпл, сейчас продемонстрирую, как он звучит. Сразу поясню, записывал я хоть и на конденсаторный микрофон, но он бюджетный, поэтому какие-то артефакты будут звуки, уж не обессудьте, что есть, то есть. Кстати, когда прослушиваете, делайте качество видео на максимальное, это там шестеренка на ютубе, вот в нее входите и делайте максимальное качество звука, оно напрямую влияет на звук тоже. Вот. Ну и, как обычно, хочу сказать, одевайте наушники, чтобы моя комната не наложилась на вашу. И приятного прослушивания.